Делаем сироп от кашля. Чабрец славится лечением и восстановлением бронхолегочных заболеваний. Показания сиропа: бронхиты, сухой кашель, инфекции верхних дыхательных путей. А готовится он легко. Собираем чабрец, перебираем его от мусора и других загрязнений, промываем перед использованием. Начинаем готовить. Большой пучок чабреца замачиваем в 3,5 литра воды на 1 час. Далее ставим на умеренный огонь и томим 1 час. Выключаем отвар и все вместе настаиваем 1 час. После снова на умеренный огонь, при этом к отвару добавляем 1 кг сахара и томим 30 минут, все вместе. После отвар процеживаем, в него добавляем еще 1 кг сахара. Кипятим сироп на медленном огне до полного растворения сахара. Все, сироп от кашля готов. Аромат и вкус чабреца насыщенный. Разливаем в чистые баночки, храним в холоде, применяем по необходимости. Берегите себя и будьте здоровы!